Проходим мы 1055 километр, и здесь у нас стоянка Амич-2. Она также с обеих сторон трассы. Только я вот не знаю, один хозяин у них или это дублер. Возможно, что и один, потому что название различается только цифрой. Но стояла я на этой стоянке 150 рублей, по-моему. 150 рублей. Wi-Fi есть, но он какой-то слабенький. Может, я не на том месте стоял. Но после Нового года я уже здесь не вставал. Не знаю, сейчас по ценам не сориентирую. Входим мы к перекрестку. Направо у нас сейчас курорт озера Карачи. Кстати, карачинская вода, вот эта минеральная, в бутылках очень даже ничего. Но 19 километров до озера Карачи туда ехать. Надо это побольше запас времени иметь. Да, солнышко неумолимо близится к горизонту. На часах уже 14:33. Это по местному. Ой, извиняюсь, по Москве. И прибавляем еще 4 часа и получаем уже 18:33, пол-седьмого вечера. Да, смотрите как. Еще довольно-таки светло, как денек-то все-таки прибавился. Я думаю, что у нас еще часик-то, наверное, есть до пол-восьмого. Ну, по крайней мере, до 7-то точно провисит. А там же у нас сейчас еще граница с Омской областью. Там время-то еще на час назад отойдет. То есть нам бонусом еще час упадет на дорогу. Проходим мы 1009 километр, на часах 15 ровно. Это у нас 7 часов вечера. 7 часов вечера, и мы находимся еще в Новосибирской области, в районе Татарска. И на Газпроме у нас дистоплива 56,80, 95, 49,15. Посмотрим сейчас в Омской области, сколько будет стоить топливо. Солнышко еще держится. 7 часов, точнее 5 минут уже 8-го. И он уже еще висит довольно-таки высоко. Сзади у меня на хвосте Ford.
новенький. Надо ему помочь, подсказать. Идет. Идет красавчик. Грязненький, правда, но нравится мне их. Красивую мордашку сделали. Давай сбросим обороты, пусть побыстрее обойдет. А вот уже и поворот на Татарск. Бывший пост уже не работает. И там вдали, не так уж и далеко, расположился этот населенный пункт. Так, ну что, скоро у нас уже пограничная зона. Вот сейчас на путепровод поднимемся и попробуем посмотреть. Да, далеко, конечно, но немножко видно. Приехали мы в кафешку. Я все хочу здесь заснять. Здесь целый механизированный парк. И комбайны, и трактора. И все это в одном. 968 километр. До Омска остается 145. И солнце у нас уже садится практически на горизонт. Казалось бы, 7:30 вечера, да, солнце держится. А каких-то еще мы проедем буквально полчаса. А по факту будет 7 часов вечера. Потому что, как я уже и сказал, сейчас часовой пояс перейдет на час назад. Друзья, ну что, солнышко не успело уйти за горизонт. И мы доехали до Омской области. И что я вам и говорил, что на часах у нас 18:44, без 15:07. Хотя совсем недавно было 7:30. Так что мы вернулись из будущего, но еще не в настоящее, а всего лишь приблизились на 3 часа к московскому времени. Да, конечно, закат такой ярко-красный, скорее всего, будет мороз. Да, и давненько мы с вами не смотрели, сколько же у нас за бортом. А за бортом у нас стабильно минус 15. Сегодня весь день держится. Ну, утром было похолоднее. Сначала я утром включил минус 20, потом минус 18. И уже вот дорогой температура, пройдя Новосибирск, выровнялась так, минус 15 весь день и держится. Ну и хорошо, смотрите, сухо, комфортно. Вообще такая шикарная погода. Меня аж даже дорогой сейчас приморило. Еду, прям чувствую, уже в сон клонит. Позвонил супруге, говорю: ты меня хотя бы давай со мной поговори. Она говорит: а ты что, не спал, что ли, сегодня? Да я говорю: да спал, просто здесь дорога такая монотонная, ровная, едешь и едешь, едешь и едешь. А когда такое еще солнце яркое, весеннее припекает, так и убаюкивает. Вот так, друзья, и случаются аварии. Вроде едешь день-деньской, а потом раз, бац, уснул.
Так что следите за своим организмом. Просит поспать, лучше поспите. Или хотя бы вот, говорю, с кем-нибудь пообщайтесь, чтобы немножко мозг немножко омылся кровью и тем самым взбодрился. Ну уж если сильно хочет спать, то лучше остановиться. Классно. Солнце совсем прям яркое-яркое, багровое аж такое делается. И едем-то мы сейчас как раз практически на закат. Ну что, первая заправка у нас топ-лайн на границе Омской и Новосибирской областей, но в баке у нас еще предостаточно топлива, так что пойдем мы с вами заправляться будем или перед Весовой Омской, или в Тюкалинске. И последняя заправка, если не там, как говорится, мы не заправимся, то уже в Крутинке. Но это уже будет поздно, потому что пока мы до туда доберемся, а нам еще нужно сделать, я хотел шиномонтаж, чтобы отбалансировать колеса. Там в Крутинке мне нравится, как ребята делают, балансируют. И до этого времени надо уже заправиться, потому что ночью заправляться это не есть хорошо. Так, вот у нас как раз первый Газпром. Сейчас посмотрим, сколько на нем стоит топливо. Да, опять загородила фура. 55,35 и 49,80 стоит 95-й. Проезжаем мы кольцо возле поворота на Калачинск. Как здесь сделали хорошо освещение, а то многие, бывает, пролетают по прямой. Правда, когда засыпает, тут и освещение не помогает, но много было случаев таких. Я даже сам видел, как коллега по прямой прошел, но, правда, завяз. Выскочить на следующую это не удалось. Это, правда, было давненько уже. А кто-то в последний момент пытается вывернуть. И падали ребята на бок в эти круги. Подходим мы к стоянке у Сидоровой Козы, а нас против нее стоянка, точнее кафе у Светланы, по-моему. А вот здесь еще живут два мишки. Сейчас темно, конечно. Надо будет как-нибудь... А, кафе Татьяна... Ой, Татьяна или Светлана ли? Не помню. Но то, что там два медведя живут. Я давненько как-то их показывал. И больше судьба у меня не свела. Посмотреть бы, как они себя сейчас там чувствуют. Друзья, подошли мы уже к Омску. Первая отвороточка такая пошла. А мы поднимаемся на путепровод и идем прямо. Да, вот этот самый мост тут долго-долго ремонтировали, но вроде сделали нормально. Теперь можно идти. Проходить его на хорошей скорости. Так, ну заходи, Ниссанчик. Давай, и бочку уж тоже придется запустить. Правда, потом сейчас пойдет узкая дорога, и здесь уже проблематично будет обойти, обогнать. Ну,
Ну, заезжай, заезжай быстрее, не пыли. Не пыли, заезжай. Да, здесь уже придется идти эшелоном. Вон где голова-то нашего эшелона идет. Но это недолго. Здесь, в принципе, сейчас до Колечка, до Газпромнефти. И дальше все, дальше поехали. Там уже объездная. По объездной там проще обходить. Думаю, а что сегодня так транспорта много? А сегодня еще и пятница. Но, правда, мы-то едем по объездной. Как бы не из города выезжаем. И даже не заезжаем. Красиво. В прошлый раз я тоже снимал вот эти деревья. Но только сейчас приближаешь, все сливается. Но до половины украшены они такими синими гирляндами. Постоянно праздничное настроение. Да тут даже вот и кафешка-то вся в огнях. И рядом с кафешкой деревья стоят. Правда, за фурами сейчас не видно. Да, все-таки разноцветные огоньки, они всегда глаз радуют. Сразу настроение добавляют. Но нам вставать пока на эту стоянку рано сегодня. Эх, тут что обочина какая-то темная стоит. Эх, а тут вообще трал брошенный. Хорошо, вот он стоит, его сейчас освещает на легковой. Каких только сейчас огоньков ни сзади не поставят. Смотрите. Аварийка в виде бегущей строки. Красиво. Но, наверное, дорого. Что-то никак мне не доводилось, хоть, думаю, дорогой так спросить у кого, сколько это удовольствие стоит. Да, на той стороне кольца у нас недавно построили заправку Топлайн. Красиво. Только почему-то ее нету в наших списках заправок. Вообще поинтересоваться, может и на ней можно заправляться, только что-то я не вижу на ней ни одной машинки не стояло сейчас. Так, пошел у нас из трубы пар, но на градуснике по-прежнему минус 15 градусов.